Собака – друг людини, але тільки не для більшості молодих матусь. Вони чи не найбільше прагнуть запровадження штрафів для власників чотирилапих. Бо там, де вигулюють собак, найчастіше потім гуляють діти. У меня маленький ребенок, мне не очень интересно гулять по последствиям прогулок собак. Діти, як ви знаєте, маленькі, беруть все в руки. Ну і так далі, і в рот іноді. Прибирання за собаками не входить в обов'язки столичних двірників, але і вони нарікають на наслідки собачих прогулянок. На трасі так мінне поле. Вони ж вийшли і возле домов. Вільштер'єр Вєрда – одна з найохайніших собак столиці, бо за нею регулярно прибирає її власниця. Як бачите, нічого складного. Викидаємо. Прибирати за собакою Алла почала 2 роки тому, після того, як почула зауваження від перехожих біля дитсадочка. Тепер така процедура війшла у неї в звичку. Я, наприклад, ходжу з цією активною собачкою на вулицю не тільки заради того, щоб вона сходила до туалету, а ми з нею активно займаємося. І щоб позайматися, нам теж треба місце чисте. Але таких сумлінних собаководів, як Алла, дуже мало. Більшість тих, кого ми зустріли у столичному парку, за своїми улюбленцями не прибирають. Мы ходим аж туда подальше, где не ходят люди. Ще не прибираємо. Буде штрафи, будемо прибирати. Штрафи для недобросовісних власників тварин вже запровадили у туристичному Львові. Схожі санкції хочуть запровадити і в місті-курорті Одесі. Чимало власників тварин там вже озброїлися спеціальними пакетиками. У меня всегда с собой в кармане кулек, и я всегда убираю за своей собакой. Вот, смотрите. Убираю, хожу, как в Европе. Раз собаку завела, так что ж надо. Щоб почати прибирати за собакою, варто побороти психологічний страх, певен Дмитро Федоренко. Він сам власник пса та лідер громадської організації, що ініціювала петицію за запровадження штрафів для собаководів. Заохочувати до такого прибирання українців Дмитро разом із командою почав ще рік тому. Вони встановили 250 собачих вбиралень, спеціальних смітників для відходів. Тепер, каже, справа за санкціями. Собачі відходи – це розсадник бактерій, вірусів та інших інфекцій. Саме тому, крім того, давайте не забувати, це ще й не естетичний вигляд. Нині власниками собак є майже кожен третій українець, але прибирають за своїми улюбленцями поки що одиниці. І в гостях сніданку з 1+1 в прямому ефірі Андрій Пікалов, киянин, приватний підприємець, автор петиції до Київської міської ради про обов'язкову систему штрафів за неприбирання собачих відходів на вулиці. Активіст облаштовує собачі вбиральні у власному районі. Вам доброе утро. Доброе утро. Вот видели в сюжете сознательных граждан. Их много, по крайней мере, в Киеве, как вы думаете? Достаточно для того, чтобы решить проблему? Я думаю, много, но все равно недостаточно. Хотелось бы, чтобы все убирали. Тем не менее, вот петиция, да? Как появилась вообще идея ее создания? Ну, понятное дело, что сама проблема вас подвела к этому. Почему именно сейчас, почему не раньше? И сколько голосов набралось для того, чтобы эта петиция уже дальше пошла работать? Ну, последней каплей был момент, когда я весной вышел из дома, как раз начал таять снег. И увидел вокруг просто минное поле. Да, весна показала, да. Что, да? И я решил попробовать создать эту петицию. И за 2,5 месяца мы собрали 10 тысяч голосов. Это ровно столько голосов, которые позволяют дальше принимать решения непосредственно киевской власти, да? Да. Вот согласно закону. 10 тысяч, что остановились на этой цифре? Почему не 20, почему не больше? Много что проживает собачников в Киеве, по крайней мере. Я думаю, что намного больше людей бы проголосовало. Просто для того, чтобы эту петицию приняли к рассмотрению, понадобилось всего 10 тысяч голосов. Андрей, у вас есть собака? Да. Вы убираете за своей Конечно. собакой? Всегда? Да. И это вас подвигло к тому, чтобы другие люди, как можно мотивировать киевлян и вообще, в принципе, украинцев, на то, чтобы они убирали за своими собаками? Ну, помимо штрафов. В принципе, мы все с самого детства нам говорят поступать правильно, правильные вещи какие-то делать. Мы иногда об этом забываем. Но думаю, что если напоминать периодически человеку об этом, то будем убирать. Вот, кстати, посмотрите, вот такие боксы во многих европейских странах установлены, в парковых зонах, там, где гуляют дети, детские площадки. Да, вот я такие нечто подобные боксы видел в Австрии с укроматом, фюркакель, так и написано, для того, чтобы вы понимали, что тут именно все сделано для того, чтобы собачку можно убрать и не ходить с этим вот домой, сознательным гражданам. Кстати говоря, специальные территории для выгула собак, асфальтированные площадки со шлангами и
не только стоками разными, бесплатные пакеты и пластиковые совки для уборки экскрементов возле мест выгула. Там же специальные контейнеры. Вот так, собственно говоря, и борется за чистоту улиц в Европе. Подробнее об этом, а также о наказаниях нерадивых владельцев собак в нашем материале. Смотрим. Від 30 до майже 2000 євро, якщо справа дійде до суду. Такі штрафи за неприбрані екскременти сплачують недбалі власники собак в містах Європи. Наприклад, в Іспанії, як пише видання «Ель Паїс», люди, які ігнорують прибирання за собаками, ризикують отримати штраф у 1500 євро. У разі, якщо таких грошей порушник не має, то натомість влада пропонує своєрідний еквівалент, а саме громадські роботи з очищення вулиць і парків від тваринного сміття. А от у багатьох парках США ліхтарі запалюються за допомогою фекалій. А все завдяки системі «Паркс-Парк», яка розташована у зелених зонах. Власники тварин збирають відходи в пакет з органічних матеріалів і поміщають в спеціальний резервуар, де триває реакція бродіння. У результаті утворюється метан, який і забезпечує роботу паркових ліхтарів. Вот вы как-то хорошо так наблюдали за этим материалом. Вас что-то смутило, да, или нет, наоборот? Ну, думаю, да. На самом деле, я думаю, что меньше процента из 12 миллионов владельцев собак в Украине убирает за своими питомцами. И мы благодаря принятию каких-то административных мер против людей, которые не убирают, сможем как-то выбраться из этой ситуации неприемлемой. Ну вот со стороны собаководов и любителей животных, ну конкретно если говорим о собаках, да, вот с их стороны может пойти вот не такая контра. А дайте нам места для выгула собак, а дайте нам эти боксы, чтобы мы их видели, чтобы они везде повсюду стояли. Другими словами, наладить инфраструктуру в этом смысле. Нет же этого? Ну, мы стараемся как-то обустроить город, я думаю, и городские власти, и зооактивисты как-то пытаются добиться, чтобы... А что вы делаете? Что мы делаем? Да. Мы, с какими предложениями обращаетесь к власти? Мы предлагаем устанавливать вот такие вот конструкции для уборки за животными. Мы предлагаем отводить землю для площадок, для выгула собак. В принципе, власти поддерживают, просто я думаю, что не на все хватает денег. Вот, и они говорят, это все прекрасно, хорошая идея, но денег нет. Как быть в этой ситуации? Снова-таки вопрос стоит. Убирать за своими же собаками, я думаю. Если мы так в квартире нет таких убираем... боксов, так что, с собой домой забирать, извините? Ну, есть контейнеры для органических отходов, есть, они, в принципе, установлены теперь уже практически везде. Они существуют. Почему бы их не использовать в таком ключе? Опять же, возвращаясь к мировой практике, оказывается, не просто можно гулять с собаками, мы можем еще и ходить в кафе, но это во всем мире, ну не во всем мире, но части его, где хозяева, это есть кафе, где хозяин может выпить и кофе, и при этом вместе со своими домашними любимцами находиться, отдохнуть. В Украине эта традиция только набирает популярности. Как вы думаете, Андрей, если мы будем расширять зоны для выгула собак и времяпровождения с ними, и у нас появятся такие кафе, это поможет быть более ответственным хозяином собаки? И пойдут ли на это городские власти? Я думаю, да. Это как мотивация? Да, конечно. Я считаю, что это вполне вероятно. И вообще надо как-то снижать градус вот этого противостояния между владельцами собак и людьми, которые не нравится то, что происходит вот с уборкой, скажем. Ну что ж, дорогие друзья, помните, что животные – это и животные. Вот они живут вроде как она их сподвигла быть такими. Да. А мы должны быть люди ответственными. Хозяева должны быть ответственными и думать не только о своих питомцах, но и об окружающей среде и людях, которые вокруг нас. Спасибо огромное. Нагадаю, наші запитання відповідав Андрій Пікалов, приватний підприємець, автор петиції про штрафування власників собак, які не прибирають на вулиці за своїми чотирилапами. Сподіваємося, Андрій, що влада все-таки київська відреагує і приклад Києва піде далі по містах і селищах.